Здравствуйте. Сейчас эфир нашего телеканала продолжит брифинг главы Якутии. Айсан Николаев расскажет об эпидобстановке в регионе на 12 часов дня 10 июня. Айсан Сергеевич, здравствуйте. О текущей эпидемиологической ситуации в Якутии. Здравствуйте. У нас ситуация развивается следующим образом. На сегодняшний день зафиксировано 2753 случая коронавирусной инфекции с начала ее здесь у нас в республике. За последние сутки 67 новых случаев, из них 64 по городу Якутску. Если по городу Якутску мы видим ситуацию достаточно такую стабильную, между 60 и 70 заболевшими уже в течение последних недели, то по республике хочу сказать, что 67 заболевших – это минимум уже, наверное, за последние несколько недель, начиная с 20 мая. Это хороший показатель того, что те меры, которые принимаются в целом по республике и по городу, они постепенно начинают давать результаты. Вместе с тем, конечно же, расслабляться никоим образом нельзя. У нас 16 человек на сегодняшний день находятся в тяжелом состоянии, из них двое на аппаратах ИВЛ. Подавляющее большинство заболевших вообще в целом по республике, если посмотреть с начала болезни, 78% это жители города Якутска. Поэтому, конечно же, город Якутск пока вызывает опасения. Мы должны очень серьезно дальше просчитывать, как будут ограничительные меры именно здесь сниматься, для того, чтобы не допустить новых вспышек. Вместе с тем, еще раз говорю, что у нас определенная стабилизация есть за последнюю неделю. Это как раз в том числе и результат тех действий, которые были приняты оперативным штабом республики и города в части введения определенных ограничительных мер по торговле. С учетом данной ситуации мы посчитали нужным в эту субботу, 13 числа, объявить санитарный день для оптовых баз. И думаю, что магазины уже закрывать все не надо на субботу-воскресенье, но вместе с тем для оптовых баз, где на самом деле требуется постоянная санитарная обработка, постоянная дезинфекция, суббота выходным днем должно стать. Также мы видим достаточно хорошие результаты наших медиков. За последние сутки у нас 100 человек уже после полного выздоровления по всей республике уже окончательно выписалось. Мы очень надеемся, что к концу недели мы сможем получить еще лучшие результаты, которые нам позволят начать снимать ограничительные меры уже по ряду районов, и в том числе мы надеемся и по городу Якутску. Но, конечно, при этом мы должны все помнить, что меры надо соблюдать очень строго, ограничительные в эти дни. Тем более у нас сейчас сезон отпусков начался, у нас сейчас большое количество детей выезжает из города в районы, и мы, к сожалению, уже имеем случаи именно завоза через детей болезнь те или иные районы республики. Поэтому берегите себя, берегите своих детей и наше старшее поколение. Спасибо. Спасибо большое. Это был брифинг главы Якутии с информацией об эпидобстановке в регионе на 12 часов дня 10 июня. Оставайтесь с нами. Теперь о других новостях к этому часу. За сутки в Якутии ликвидировали 3 лесных пожара. Их площадь составила более 3700 гектаров на территориях Кобяйского, Усть-Майского районов и города Якутска. Таковы данные Минприроды региона. По-прежнему действуют 4 термоточки общей площадью 25,5 тысяч гектаров в Среднеколымском, Нерюнгринском и Кобяйском районах. По данным МЧС, угрозы населенным пунктам и объектам экономики нет. На тушение за сутки привлекли 237 человек и 23 единицы техники. Всего с начала пожароопасного сезона в Якутии зарегистрировано 100 лесных пожаров. Сезонные работы по уборке пыли и ямочному ремонту дорог ведут в Якутске. На сегодняшний день обновлены 4 улицы города. Как обстоят дела с качеством, узнаем у нашего корреспондента Саргланы Неустроевой. Плохие дороги – больная тема не только для горожан, но и администрации города. Ежегодно на их ремонт выделяются десятки миллионов рублей. Так, в прошлом году на ремонт 10 тысяч квадратных метров ушло порядка 30 миллионов. В этом же году было выделено 16 миллионов на 5 тысяч квадратных метров. При этом состояние дорог расценивается по-прежнему как неудовлетворительное. Мы начали с мая, получается, ямочный ремонт и идем по согласованному графику. И по окончании графика там еще приписание ГИБДД бывает. И так, на ремонте стоит более 40 улиц стоит на ремонте, и уже 4 уже закончили на ремонте.
Тем временем в Якутске продолжается реализация национального проекта «Безопасные и качественные автодороги». На сегодняшний день из запланированных 28 объектов отремонтировано уже 7. Улицы Губина, Кеши Алексеева, Воинская, Кирова, Свердлова, 3 Сосны, а также Маган. Однако немалое беспокойство вызывают дороги, отремонтированные в рамках проекта в прошлом году и уже пришедшие в негодность. В прошлом году, как вы прекрасно знаете, у нас проблемные участки были это объекты Сахатрасой, улицы Чайковского, Ларионова и Красильникова. То есть они в этом году должны будут в рамках гарантийных обязательств локально заменить поверхность проезжей части, то есть верхний слой асфальтобетонного покрытия. Предполагаем то, что это плохое качество материала, потому что в основном у нас отбирались пробы как раз характерные, и в лаборатории замерялось уплотнение того же асфальтобетона и сам состав. Как бы там ни было, вместе с летним сезоном на горожан обрушилась и другая дорожная проблема – пыль. Несмотря на ежедневную работу поливомоечных машин, дело не сдвигается с мертвой точки. Сильные порывы ветра и пыль – так начался первый летний месяц. Мы убираем ручную перебордийную часть, получается, песка, а потом толстый слой, а потом убираемся автомашинами Скандиями и Джонсонами. И Сканди выходит в Семенов 6, а в сутки 12 машин. Причина, как утверждают специалисты, незаасфальтированные участки в спальных и внутридворовых районах. Теперь единственное спасение горожан в надвигающихся дождях. Неустойчивая погода в ближайшие дни сохранится. Будет развитие кучево-дождевых облаков. С ним, значит, кратковременные дожди, возможно, грозы. А в выходные дни у нас погода без осадков установится и будет тепло. Порядка 25-27 градусов. В том, почему лето ежегодно становится причиной беспокойства граждан, не загадка. Однако найти виновного сложно. Прежде чем проверит один дорожный участок, он пройдет через множество посредников. Вот вам и получается, что крайним в 21 веке всегда остается суровый якутский климат. Саргалана Неустроева, Илья Сыромятников, Якутск. До старта приемной кампании Северо-Восточного федерального университета осталось 10 дней. Вступительные экзамены начнутся 20 июля и будут проводиться с использованием дистанционных технологий. При этом личность абитуриента будет идентифицироваться. Медицинскую справку о состоянии здоровья можно будет предоставить после зачисления в вуз. Подробнее о дистанционном приеме, популярных направлениях и росте количества бюджетных мест рассказал ректор СФО Анатолий Николаев. Все правила записаны у нас на нашем сайте. Для каждого подающего документы в наш университет будет открыт личный кабинет абитуриента. И только через личный кабинет при регистрации можно уже онлайн подавать документы. Все документы должны быть отсканированы в определенном формате и подаются. Документы по почте или через госуслуги мы принимать не будем. Обычно их бывает достаточно много, да, но в онлайн-режиме мы ожидаем еще больше, потому что это было связано и с приездом сюда, в город Якутск. Не у всех бывает возможности присутствовать лично. Да, и в онлайн-режиме мы, может быть, расширим наши границы приема документов. Приемная кампания все это покажет. Поправки к Конституции России готовы поддержать более 60% желающих проголосовать. Таковы данные последнего опроса ВЦИОМа. Принять же участие в голосовании 1 июля готовы 67% россиян, то есть 2/3. Наши корреспонденты тоже проводят опрос среди якутян. И сейчас узнаем, как к предложенным поправкам относятся жители Алекминска и Нерюнгри и какие из инициатив им импонируют больше всего. Уже будет в Конституции закреплено понятия такие, как прожиточный минимум, минимальный размер оплаты труда. Это все равно как-то скажется и на наших проживающих. И гарантированно уже будут и индексации пенсий проходить. Поправки в Конституцию – это завтрашний день нашей страны. Это будущее каждого ее гражданина. Голосование по поправкам в Конституцию – уникальный шанс для нашего поколения изменить жизнь свою и своих детей. Такой шанс выпадает нечасто. В Конституции появится очень важный блок о социальных поправках. Речь об обязательствах государства по социальной сфере. Закрепится право по обеспечению доступного и качественного медицинского обслуживания. Важны поправки, касающиеся пенсионного обеспечения.
и социальных пособий, материнского капитала. Теперь не будет никаких разночтений, какой будет прожиточный минимум, как рассчитывать прожиточный минимум. Теперь все понятно, есть формула. Социальная политика становится более адресной, четкой, точной и прозрачной. Люди хотят, чтобы Конституция отвечала их нуждам и надеждам, а также иметь право активно управлять страной. Поправки нужны, чтобы развитие России не останавливалось. Якутянин Айсен Афанасьев вернулся из Антарктиды. На континенте молодой полярник был в составе 64-й российской научной экспедиции. Это была его вторая поездка на Южный полюс. Как прошло пребывание якутянина в этот раз, узнаем из материала Айсены Бурнашовой. Непосредственно экспедиция в Антарктиде, она у нас заняла чуть больше года. Низкие температуры, полная изоляция от внешнего мира и бескрайние снежные просторы. Зимовка полярника Айсена Афанасьева прошла на станции Новолазаревская. Главная цель экспедиции – сбор научных данных. Миссия была успешно выполнена. На протяжении года, будучи инженером-геофизиком, ученый наблюдал за изменениями магнитного поля Земли и его колебаний. Айсен привез уникальные знания, теорию, проверенную на практике. Это все может очень хорошо помочь нам в совершенствовании прогнозных систем, для улучшения прогнозов погоды, улучшения навигации. Антарктида – это очень удобное место для проведения подобных исследований и наблюдений. Необходимо, чтобы рядом не было никаких серьезных помех. Железо, транспорт, машины, большие города. Вот в Антарктиде ничего этого почти нет. На встречу к гигантским ледникам он отправился уже во второй раз. Первая поездка была в 2013 году. Тогда же на зимовочной станции Новолазаревская и появился первый указатель до Якутска. Ну а в этот раз Айсен решил разнообразить рабочие будни, проведя первый в мире антарктический турнир по масс-рестлингу. Он состоялся в мае 2019 года. Я показал всем сотрудникам нашей станции, что это такое. Игры, тренировки. Всем очень понравилось, было очень весело. В школьные времена масс-рестлингом активно увлекался. Память осталась, я помню, как это все проводится. Мы проводили, да, как положено. Айсен Афанасьев родом из Кобяйского улуса Якутии, вырос в поселке Сангар. Молодой полярник уверяет, что именно якутская закалка и выносливость помогли ему провести не одну, а целых 2 антарктические экспедиции. Я приехал, для меня не было это чем-то прям совсем уж невероятным. Да, все очень необычно, все такое, но также, вот, да, как у нас, очень холодно, также очень мало народу, и также у нас там очень такой сплоченный коллектив, который всегда готов помочь друг другу. Всего 31 участник экспедиции. В составе геофизики, метеорологи, сейсмологи и другие ученые. Команда лучших полярников России. Стать членом такой антарктической экспедиции может каждый, кто занимается наукой и годен по здоровью. Арктический и Антарктический научно-исследовательский институт Петербурга. Именно из стен этого здания каждый год россияне едут покорять 6-й континент. Нужно приехать туда, подать заявку, резюме. И если вы подходите, то вас возьмут. Мне уже хватит. Я пока хотя бы лет на 5 отдохну. Айсена Бурнашова, Джур Березкин, Санкт-Петербург. Ленский волонтерский корпус с начала пандемии обрабатывал по 2-3 заявки в день от нуждающихся. С наступлением лета и постепенным послаблением режима заявители звонят все реже. Но работу движения после окончания пандемии решено не прекращать. Олеся Васева узнавала, что ждет волонтеров дальше. Достать топор, нарубить дров или распилить говяжью ногу. Эти девушки теперь могут все. Волонтерский штаб помощи пожилым и одиноким людям с начала пандемии нового коронавируса выполнил 200 заявок. Помощь людям нужна разная. У нас очень много постоянных заявителей, так сказать, да. Ну, в основном, да, это покупка лекарств. То есть мы едем, забираем рецепты, забираем лекарства для этих заявителей, ну и покупка продуктов. В Ленский пункт приема заявок разместился в районном комитете по молодежной и семейной политике. Первые заявки поступили 27 марта. К этому дню волонтерский корпус уже был набран. Каждый человек прошел онлайн-обучение на сайте добро.рф и получил соответствующий сертификат. В день волонтеры отрабатывали по 2-3 заявки. Инструктаж получали перед каждым выездом. И средства индивидуальной защиты тоже. Сейчас в корпусе работает 52 волонтера. Девушки и молодые люди, которые не жалеют свободного времени для помощи тем, кто в ней нуждается. Нас встречают они, получается, кто-то в слезах, то, что благодарности дает, кто-то улыбается, кто-то говорит просто спасибо, чего нам достаточно.
Одно возмущает волонтеров. В период пандемии работу на их плечи переложили люди, которые вполне и сами могли бы купить продукты пожилым родителям. Но и им не отказывают. Заявок, между тем, с каждым днем становится меньше. Сказывается дачный сезон. Многие уехали за город. С завершением эпидемии волонтеры не разбегутся. Есть идея продолжить развивать движение в том же составе. Олеся Васева, Анатолий Гуськов, Олег Соснин. Телеканал «Алмазный край». И на этом пока вся информация. До встречи в следующем часе.